Опять ям. Вторая часть. Да, сиреноголового. Ну, короче, удалось сбежать из этого подземелья и попали в другое. Да, только сейчас плохого как-то выходить очень. Я опять копаться буду. Ладно, давай, копайся. Или ты домик свой сделал, нет? Да пошли покопаемся лучше, не выйдем так. Подожди. Не сверху находится. Кирки нет никакого? У меня есть кирка. Ну, нет, блин. Сейчас я копаю. Мне кажется, они где-то там почти что все. Ну, достаточно откопаться. Что нет? А, вот его рожу, все понял, все. Мне кажется, мы никак не выживем. Надо хотя бы какую-то воду найти. Короче, сбежали мы. Сейчас нам надо какой-то домик найти. Так это здесь наш бункер. Ты что, забыл? Мы тут да, вместе. Наш бункер есть. Ой, мы погнали на бункер. О, нет, это плохо. Шум. Не рядом где-то. А нет. Дай бункер найдем. Погнали. Еще эти волки, они вообще, да, они вообще не кусаются. Оп. О, нифига. Ой-ой-ой. Блин, нет, это плохо. Яблочки, яблочки. Надеюсь, их там нет где-то рядом. А чё? Опять темно. Так, ладно. Летим. Где? А, это плохо очень, блин. Страшно как-то очень. Ты по игре снимаешь, но все равно как-то страшно. Вот, ты идешь? Да, пытаюсь. Не понял. Что такое? Что есть? В каком месте вообще находится? Слышь, а может, его сиреноголовый снесли? Кстати, возможно. А его сиреноголовый снесли. снесли. Был в другом месте он был, нет? Да нет, тут. Не, вроде не тут, не тут. Прикинь, его сиреноголовый снесли, это плохо очень. Пошли поищем еще. Подожди. Дюка же снесли сиреноголовый. Не, мне кажется, он не здесь просто был. Ладно. Кажется, надо поискать еще. Пробую. А, вон, да, смотришь, там конец карты, помню. В первой серии ты мне говорил конец карты. А где? Вон там. Где конец карты? Давай, посмотри, давай. Пробуем дойти. Ну, я помню то место. Это да, так пошли в бункер. Погнали посмотрим. Хоть бы он там оставался еще. Зайти на бункер наш. Оп. Пошли наверх залезем. Так. Может, тут стоял, нет? Сиреноголового далеко. Блин, ребят, закажите, он в первой серии тут стоял или нет? Не помню, я вообще где он вообще стоял. Надо тут пересмотреть фрагмент. Нам придется новый бункер делать, кажись. Ладно, пошли. Интересно, здесь сиреноголовый? Давай новый бункер сделаем. Вон там только, не в зимнем биоме. Что, опять запутаемся? Ой-ой-ой. Что происходит? А мне дали эффект иссушения. Что сделаем? Сейчас вечер. Короче, вы увидите, как мы уже сделали бункер, а нам надо еще пока что строить. Вот мы уже доделали дом и бункер. Вот наш дом. Такой вместительный, маленький. Давайте я, кстати, подвал покажу. Подвал сделать сиреноголовых, офигеть. И сейчас они не появятся, не нужный момент. Подожди, дай спуститься. Ой, что? Где? Подожди. Смотри. Где? Это кто? Кто это? Не знаю. Кто это? Страшный какой пацан был. Ну его не было. Стол, нормально. Ну нормально. Того пацана не было, я тебе говорю. Просто так появились. Может, ты маньяк? Нет. А, блин. Ну, бункер маленький. Если сиреноголовый придет. Ну, давай, иди там на разведку пока что. Уже ночь, блин, стемнело уже. Все, иди на разведку, я пока дома останусь. Давай. Жить. А в какую мне сторону идти? Мужик, подожди, пошли, тут опасно, сиреноголовый ходит как бы. Блин, ой, я в подвал пошел, все, не хочу. Какой подвал, лучше домой зайду. Не хочу с ним контактировать. Все, давай иди на разведку. А что нет на разведку, можно поделать что-то. Например, картину поставить не могу. Странный код. Так. Где картина стоять? Чего? Что ты здесь делаешь?
Ладно, живи. Так, яблочко поем. Фух. Скоро он там с разведки придет, а? Пойду сам. Хожу, скучно уже. Да что это такое? Наша сиреноголовый появится. А ну-ка. Короче, нас напали тут нафиг, просто, я не знаю, сиреноголовый надо... Это плохо. Что надо? Короче, мы один в подвал сбежали. Ну, нас грохнул. Только есть один минус. Как нам отсюда выбираться? Мы что, будем здесь вечно сидеть? Нет, ладно. А дальше капаться будем? Мы только новый бункер построили. Реально? Я лучше его посижу на сумочку. Я покажу его. Куда вообще будет такой? Его обустроить как-то. Мне будет скучно. Так, верстаки поставим такие. Красиво. Ой. Так, что еще на улице? Блин, что-то скучно. Как раз надо выйти. Что-то нет, ее не видно, уже утро. Может, бежим? Они в нашем доме забагали. Убегаем. Убегаем. Почему мы не можем нормально в доме быть? Я не понимаю. Вот именно сиреноголовый должен нам помешать обязательно. Ты нас опять нашел. Нет. Почему это если я хоть свет хотя бы не 4. Чего? Он телепортируется? Чего? Он сиреноголовый? Короче, я уж тут остался. Они тпхаются, побежали быстрее. Надо Надо утром убежать. Сейчас. Это восход, сейчас восход. Блин, нет. Мне не нравится что-то очень. Что происходит? Слушай, мне нравится. Что я нифига не вижу, и вновь бегает сиреноголовый. А вообще, как нас убивают? Где они? Пропали, что ли? Фу. Я не уверен, что они пропали. Ну, пока что не видно. Нахопа восстановить. Где? Угу. Пошли к этому леднику. Подожди, дай. Оп, пошли. Ох. Здесь студио не будет больше никогда. Какой красивый вид. Так, короче. Надо прокурить. Оп. Ой. О, да. Снег. Снег пошел? Сожжем. Офигеть. Снег пошел, офигеть. Хочешь елку сделать? Это Новый год уже начался. О, это лучше. Ферму что-то нифига не видно. Сейчас, ребята, посмотрите, пытаюсь вон ту вот прорубь попасть, видите? Это очень сложно. Блин. Знаешь, какие ты хочешь сделать? Давай! Ой. Ладно, не получилось, там даже не долечу. Кого плаваю в водичке. Холодненькой только чуть-чуть. Дождь, снег. Там обрисовывает мир. Оп. Там. Нет. Опа. Нет. Фу. Да что началось? Блин, если он тут, О, у меня половина сердечка. леса утро. Светло. О, здорово. На них найдем. Пошли. Лес опять. Пошли к нашему бункеру. Хотя там никого нет. Пошли в лес. Слушай, если не иду за баги, Да нет, что там было? Здесь тут не будет. Оп. Да ну, о, это плохо очень. Да что они тут у нас пристают, сиреноголовый?
Что, я лучше, чтобы какой-то пистолет хотя бы был. Я бы вообще легко. Ой. Почему раз почти во всем лесу эти взрывы или что это появляется? Он что написал? Чего? Он рядом где-то. Он за мной. Слушай, опять появился? О, вон, смотри, идет. Какой-то труп. Опять тут труп. Смотри, вон идет. Опять труп. Труп. Что? Труп. Подождите, ребята. Подождите. Я труп убил. Он за нами. Опять труп ходит. Тут их два? С чего? Ты где? Я убежал. Ой, я вижу, я вижу. Там я еще второй труп нашел. Сюда быстрее беги. Никто за тобой не бежит. Вот так, да никого нету, слышь? Фу. А, нет, есть. Тут их трое, походу. Офиг. Что? Походу, Ничего, все родилось. под воду уходят. Только они очень хорошо под воду залезут. Я знаю, что не могут под водой. Мы же ловили. В прошлой серии я помню, что было. Да не, они Сейчас не переплывут я через кольду, берег. я Они кольду. плавать не умеют. Они Ага, не просто умеют по воде плавать. пошли нафиг. По воде пошли. Ну-ка, дай. Вот, сзади. Прям? Блин, это плохо. Прям сзади. Как в науке паркура. Опять ты каркнешь, опять Ой. тут каркнешь. Не побежишь. Может, не побежишь? Это просто мир такой. Сейчас в это место побежим, да? Опять туда? Пойдем. А вон он сзади нас не достанет уже. Мы опять в то место пойдем. Смотри, вон он сзади. Ага, Мы лох. опять в то место пойдем. Давай быстрее догоняй нас. Пошли на этой скале, вот, обоснуемся. Что-то мы уже его не будем. Быстрее про... Пошли, у меня это есть. Мы так от него будем бесконечно убегать. Давай быстрее. Стой, давай тут остановимся. Ёбка нет. Он вышел, там рыбла. В смысле, беги. Беги. Мы не закроемся. Давай за мной беги, кажется. Надо от них хотя бы убежать. Место, где нет их. О, вот мы опять, я помню, как мы прыгали. Пошли? Наверх. Пошел по льду, пошел. Оп. Я поверх бегу. Ладно, давай подождем их. Надо их подразнить. Подразнить тоже. А где они? Фух, они стали, да? Нет, он О, выходит. Валя, идет. Я за ним. Черноголовый, мы тебя не боимся. Слышишь, ты кто вообще такой? Что, плачешь? Нет, смешно не общаться. Что ты сразу плачешь? Что, расплакался, да? Даже ничего не можешь сделать мне? Да не, он когда медленно, слышишь. Что, сделать мне ничего не можешь, да? Что ты поднимаешься? Упадешь сейчас. Не, он, походу, не упадет. Походу Не реально. упадет, походу. Мы шли быстрее. За мной. Ай, не понял. За мной. Я тебя не вижу, подожди. Да ну нафиг с тобой бежать сейчас. Фух. Я в реку прыгну, чисто пыхну. Ой, мужик. Я тут пришли на ту реку, он ее точно не переплывет. Ой, я тебя вижу. Он ее точно не Меня переплывет. переплюнет. Ну пофиг, он ее точно не переплывет. Это на рыбак был. Пошли, на ту реку снова, погнали. Прыгаем. Это опять река, что ли? Да, это та река, где так сказал. Как он перешел? Что, плавать умеет? Не думаю, он же глубоко, пипец. Он низкий. Река намного глубже. Он по воде пошел. Как? Я не знаю, тогда он по воде пошел. Ну, просто. Так. Опа. Опа. Это ж та река, да. Он же нас всегда гонит, его нету где-то. А нем все и ходит. Блин, надо снова за ним идти. Надо его в ловушку завести. Надо, да, в ловушку завести, и потом его попытаться убить с оружием. О, он сюда идет. Слышь? Это Что страшно. ты хочешь, слышишь? Слышь? Он по воде не пойдет. Что хочешь? Давай его быстро сделаем. Он даже бежит по воде. Не можешь хочешь, он бежит по воде. Он не идет, он бежит. Давай я застраиваюсь. Как ты это делаешь? Он бежит, он не идет. Он бежит. Что, мы настолько разозлились, что ли? Что он бежит, а не идет уже? Ой, это плохо. А я воду еще не шел. За мной, беги, за мной. Через счет берет. Где ты? Ой-ой-ой, он Близко? очень. Ладно. Я его не вижу. Где ты его видишь, слышишь? Наш бургер же, наверное. А вон бургер ходит. Пошли вот здесь, в лес. Под дерево покопаемся. Ладно, Такого сделаем. быстрее давай. А еще он сюда, в эту, прыгнет сюда. В эту яму. Быстрей! А еще в эту яму прыгнет. Я не знаю, что будет.
Факел есть? Нет. Может, есть? У меня завалялось. Да, чакай. Нет факела. А у меня есть факел. О. Да, что это? Так, и на этом мы будем видео заканчивать, как обычно. Всем пока-пока.